Привет, с вами я снова Солнце. И да, сегодня я бы хотела вам рассказать тайну моего имени, точнее, через какой путь прошло мое имя, сколько раз мне хотели поставить другое имя и вообще, почему я назвала свой канал именно так. Если вам интересно, то, конечно же, оставайтесь со мной, я думаю, это видео вам понравится. А так, в общем, просто оставайтесь. Когда я родилась в 2004 году, мне хотел дедушка поставить имя Милана. Вот представляете, прям имя Милана. Я тогда, точнее, мама тогда была просто в недопониманиях, в смысле, как, почему Милана, почему именно Милана, она же будет, типа, казашка, а не русская, зачем ей быть русской. В общем, они спорили, быть ей русской или нет, ведь, я родилась, и никто уже не решит, буду ли я русской, потому что я родилась казашкой, и это так. Да, кстати, лав казахов, просто обожаю вас. Это мое все. Да. И через год все-таки мне, можно даже не сказать не через год, а прямо в роддоме мне поставили имя Милана. Вот представляете, прям имя Милана поставили. Тогда уже на третий день, как мама лежала в больнице, тогда она думала, может ей переменять все-таки имя, как-то Милана ей не подходит. Думала она, все-таки придумала. Хотела поставить мне имя Аружан, как меня и сейчас на по сей день зовут. Все-таки прикольное имя. Лежала она и думает. Может, Аружан? Нормальное вроде имя. Что же еще? А тогда я ничего не понимая, лежала у нее на руках и просто агу-агу болтала, когда мне придумывали целое имя, которые уже не могут придумать аж целых 4 недели. Это уже, можно сказать, даже месяц. И тогда, когда мама заболела и сделали, можно сказать, операцию. Операция. Одно слово, и просто не знаю, это у меня ассоциируется с какой-то кровью, я не могу даже на это смотреть. Хотя хочу быть хирургом, но какой из меня хирург, когда я даже на кровь не могу смотреть. Поэтому вот так. И все-таки она поругалась с моим дедушкой и сказала, а зачем вы поставили имя Милана, когда можно поставить обыкновенное имя? И тогда они спросили, что за, и мама сказала, пусть это будет имя Аружан. Она как-то ассоциируется с красивой душой, ведь оно так переводится, Ару, красивая душа, Жан, это и есть душа. Поэтому, да, ребята, вот через столько пришло мое имя. Сколько раз его хотели переименовать. Да, даже думали поставить мне имя Катя. Представляете, имя Катя? Катя Карамурзанова. Да. Очень смешно. Но все же. Я люблю свое имя, хоть с чем оно ассоциируется. Я буду его всегда любить, потому что, да, меня больше называют Арука, Ару, Котик даже. Иногда называют меня просто Ука. Да, просто Ука берут с последние 3 буквы и называют Ука, Ука, иди сюда. Особенно так называют малыши меня. Поэтому, да, я обожаю свое имя. Даже если мне хотели поставить имя Миланы, я все-таки больше болею за маму, потому что она подарила мне такое превосходящее имя, которое я просто обожаю. Поэтому моя любимая буква — это слово Ару. Мое любимое слово. Да, поэтому, да, просто не надо без слов, давайте закончим это видео. Но вот когда я в 2015 открыла для себя YouTube, я все не могла придумать себе имя. Может назвать там свой канал Тини Дэр или Бэр. Стоял он где-то так 3 дня. Потом я его удалила и поставила Мария. Мой канал в прямом смысле назывался Мария. Да, ребята, в прямом смысле. Затем я думала, может что-то сделать такое солнечное. И я уже написала солнце. И вот хотела придумать последние буквы и Z и Z. Поэтому, да, мой канал называется на по сей день Солнце ZZ, но я хочу его переменять, но все же. Может, я даже и не буду, потому что все-таки, я думаю, вам нравится это видео. Если вам понравилось, то обязательно ставьте лайк, и я буду
все реже и чаще выпускать видео, не реже, а чаще, в общем, как хотите, как вы скажете. Поэтому я, ваше солнце ZZ, пока.